Доброе. Храм всех святых воинов здесь в конце Парка Победы устроится. Там сейчас временный храм находится, там идут службы. Вот. А сегодня мы служили первую литургию э, на месте именно закладки, то есть на улице, на месте закладки храма всех святых воинов. Служили сегодня в честь праздника, праздника Великомученика Победоносца. Э, служили первую божественную литургию именно на этом месте. Это незаконное строительство. Но, понимаете, в таком случае нас нужно обвинять в том, что мы не придумали еще и законы, которые позволяют нормально сразу, быстро, будем говорить, получать в користуванні земельной делянки. Да? учитывая то, какое у нас есть совершенно законодательство и чиновничьи бюрократы, это процесс очень длительный. Даже если нас поддерживают власть, нас поддерживают действительно, слава Богу, что сейчас нормальные люди находятся у власти. Вот. Но, тем не менее, все равно это процесс длительный. И он идет своим чередом, это самое. Да, действительно, у нас всех разрешительных документов нет. Но это лишь вопрос времени. В любом случае, акция громадственной покоры, разбойное нападение, вандализм, сапатаста, это совершенно разные вещи. Нельзя бороться за закон, как э, говорит Инна Плотникова, нарушая его первоначально. Тем более, ну, как бы мы понимаем, что если мы находимся там на месте уже почти три года, и этого не было, а осенью уже стартует предвыборная кампания, мы так понимаем, что она хочет как бы, набрать баллы для того, чтобы ее приняли в какую-то команду, которая идет э, в оппозицию к действующей власти. В и она все это делает.